На Вольногорском горно-металлургическом комбинате Объединенной горно-химической компании до сих пор остается нерешенным вопрос принятия нового коллективного договора. Работа администрации профсоюзного комитета должна быть направлена на обеспечение стабильности и эффективности работы предприятия, на его динамичное развитие. А это возможно только при тесном контакте сторон. Андрей Сергеевич, ваше сотрудничество с профсоюзами продолжается. Скажите, какие вопросы рассматриваются сейчас? Мы ожидаем от совместного профсоюзного органа предложений по формулировкам, по изменениям в коллективный договор, связанными с тем, что появилось две профсоюзных организации, а не одна. Они должны между собой договориться по поводу многих формальных вопросов, которые должны быть прописаны в перспективном коллективном договоре. Больше меня беспокоит продолжающийся деструктив со стороны профсоюза свободы працы касательно сотрудников, которых мы сокращаем. На сегодняшний день у нас имеется... Шесть сотрудников, которые не выходят на работу по причине того, что они находятся в простое. И те вакантные должности, которые мы им предлагаем есть на комбинате, они им не подходят. Соответственно, мы им платим 2 трети оклада. По сути, людям, которые не работают, за счет предприятия мы оплатили достаточно крупную сумму, на которую можно было оздоровить 15 детей, купить им полноценные морские путевки. В связи с этим у нас, ну, мы вынуждены держать консервативную политику в отношении перспективного повышения заработной платы. Это, конечно, обидно. Мы недавно встречались с нашими коллегами Иршанскими, они уже два месяца как у них повышенная зарплата на 5%. Кроме того, на ноябрь у них ожидается еще 5%. И в следующем году тоже сейчас у нас идут с администрацией разговоры. Но у них нормальные, у них принятые коллективные договоры, у них нормальная конструктивная работа с профсоюзом. На сегодняшний день они сильно сдвинулись вперед, они вышли на внешние рынки благодаря во многом нашей центральной службе маркетинга. Они планово улучшают социальный аспект своих сотрудников. У них принят коллективный договор и у них нет свободы працы, которая вносит полнейшую неразбериху и деструктив. То есть я не вижу здесь другой причины, как преследование узкопартийных интересов в целях получения дешевой популярности. Ничего более. Я в меньшей степени переживаю про наши переговоры с профсоюзом металлургов и горняков. Там более-менее... Адекватные люди. У нас с ними возникают конфликты, но мы их, их в рабочем порядке решаем. Позиция Свободы Прати, которая набирает дешевую популярность за счет блокирования инициатив администрации по оптимизации расходов, она может привести к тому, что наши переговоры по коллективному договору затянутся на неопределенное время. Соответственно, будет страдать весь коллектив.